Николай Почтовалов. Послушай, ведь гудит струна, и жизнь еще полна в остатке, а на пути встает стена. Война. В нелепом отпечатке картины мира у Кремля. Под лупою не видеть мира. Не отводи упорно взгляд. Ты видишь эти дыры, дыры в насквозь простреленном мирке. Ты слышишь хрипы, крики, стоны под залпы путинских ракет. Ты видишь с трупами вагоны? Не видишь? Слышать не с руки. Бодрит, что кто-то умирает, а будет ад. Не будет рая. В Кремле сидят твои враги. Я читаю эти стихи в платье с подсолнухами, символами Украины, купленном в Киеве, и веночке с цветами цвета украинского флага, знак поддержки народа Украины. Я ведущая канала Ирина Афонская, она же поэтесса с литературным именем Ива Афонская, россиянка против войны. И это новый выпуск моего цикла «Поэты против войны», где я читаю стихи российских поэтов, выступивших против войны с Украиной и выражающих в стихах свой протест, борясь с доступным для поэта способом – словом. Часть этих поэтов находится в эмиграции, часть в России. И их стихи – доказательство того, что не все россияне поддерживают войну. Есть и честные, порядочные люди, которые не только против войны, но не боятся открыто это показывать. И также доказательство того, что когда говорят пушки, музы не молчат. Музы тоже борются за мир против войны, потому что слово поэта – это тоже оружие. Эти стихи мною собраны в блоге в интернете «Нет войне стихи». Ссылка на блог в комментарии под видео. А также здесь в плейлисте «Стихи и песни против войны с Украиной», где собраны публикации моего канала и других каналов. Это замечательные стихи. Это исторический документ. Эти стихи войдут золотыми буквами в историю российской поэзии. Если у кого-то есть антивоенные стихи, пожалуйста, присылайте по e-mail, который указан в комментарии под видео. Если мне понравится, я их опубликую в блоге и прочту здесь на YouTube.